Приветствую вас, Раки, на моем канале. Хочу сделать для вас расклад с 1 по 7 марта 2021 года. Делать его буду на 5 картах колоды Уэйта круглой и одна карта Ошо. Также беру два кубика, которые показывают дом и планету, которые будут вам покровительствовать, на этой неделе. Смотрите, у вас выпало шестой дом и планета Юпитер. Шестой дом говорит о нашей работе, каждодневной, то, что мы делаем каждый день, о наших привычках, о каких-то там, о нашей трудоспособности, о нашем служении, в общем, о нашей работе. Карта Юпитер, планета Юпитер говорит о счастье, о удаче, о везении, о увеличении, изобилии, расширении. И смотрите, видя вот эти карты, я вижу, что шестерка подчеркивает семерку пентаклей, а Юпитер подчеркивает десятку пентаклей. Это значит ваше внешнее состояние, это ваш внутренний мир, это ваши чувства, работа, финансы и здоровье. И вот мы переходим, ваше состояние, вот ваше состояние внешнее, как вы будете себя чувствовать. И здесь рыцарь чаш. Вы знаете, это очень такой романтический рыцарь, то есть вы будете переполнены, вот этим ощущением какого-то счастья, любви, радости. Рыцарь — это ощущение гармонии, это какое-то, знаете, такое вот романтическое настроение, романтический порыв, когда нам хочется признаться в любви, когда нам хочется как-то вот себя проявить, по отношению к любимому человеку. И переходя на любовь сразу, я так заскочу, видя короля здесь чаш, как раз и говорит о том, что в любви будет все прекрасно. Но мы сначала посмотрим ваше внутреннее состояние, бунтаря, о чем говорит бунтарь. Бунтарь — это человек, который следует своему собственному внутреннему голосу, он не готов смириться с установками в обществе, то есть с идеалами, образом жизни, или там моделями поведения, то есть это как раз вот человек, который идет своим путем, то есть который живет сердцем, потому что в нашем обществе это принято немножечко по-другому сейчас жить, как-то равняться на все материальное, все как-то мерять деньгами. А вот раки у нас как раз вот такие вот, романтики, такие вот люди, которые не хотят жить, так как навязывает общество сейчас, они хотят жить по-своему, жить сердцем, жить чувствами, жить любовью, и у них это прекрасно получается, то есть судя по результату того, что я вижу, они ведут себя правильно. И вот смотрите, мы переходим к королю чаш, о чем он говорит. Вообще король говорит о расцвете чувств, когда мы понимаем, принимаем своего партнера, между нами больше нет никаких страхов, сомнений, то есть мы начинаем относиться к своему любимому человеку очень близко, Это такой вот очень благоприятный романтический период отношений, когда мы не стесняемся выражать свои чувства и готовы принять и понять чувства партнера. И тут может быть даже все как-то, знаете, так слишком сентиментально, такие очень приятные романтические чувства будут на этой неделе у раков, В общем, здесь, если пары нет, то вполне возможно может появиться вот такой, партнер очень романтичный, такой вот прям рыцарь на белом коне. А если отношения есть, если пары в ссоре, то это примирение, вы явно помиритесь, это вот прям 100%. И если все нормально было, то карта говорит, что и будет все хорошо, потому что очень близкие, тесные взаимные отношения, между парами. Семерка пентаклей. Семерка пентаклей, она всегда говорит об ожидании, Но забегая наперед и видя десятку пентаклей, я могу сказать, что, скорее всего, это уже результаты этого ожидания, То есть когда-то, там, не знаю, полгода назад, год, вы посадили росточек, вы что-то начали, вы, возможно, перешли на новую работу, вы получили новую должность, и вы долго-долго, кропотливо работали, изо дня в день, то есть вы хорошо выполняли свою работу, качественно. И вот сейчас приходит результат, то есть вы наконец-то дождались, этот росточек пророс и, превратился в такой хороший кустик, с пентаклями. И вот по карте финансы я вижу десятку пентаклей, которая говорит, это, знаете, это просто вот
максимум из максимума, да, который можно получить в финансах вообще, максимум, понимаете? То есть это изобилие, это достаток, это обеспеченность. Тут это могут быть, кстати, семейные деньги, да, то есть ваши с мужем деньги, да, тут вот муж как раз такой хороший. Это могут быть ваши совместные деньги, это может быть и наследство, или какая-то хорошая пенсия, вообще просто шикарная зарплата, да, по этой карте идет. Поступления финансов, да, идут с каких-то источников, да, может вы что-то сдаете или какие-то дивиденды получаете. Что тут еще? Ну, это вообще покупка недвижимости, земли, ремонт по этой карте идет, потому что денег в достатке, да, то есть мы можем позволить себе что-то купить, да, или там начать ремонт делать, или какие-то крупные приобретения в дом купить. Потом что тут? Ну, в общем, тут все сыты, одеты, да, запасы, как говорится, ломятся. Тут как раз, знаете, тот момент, когда в кубышечку залазит не для того, чтобы что-то из нее взять, да, а чтобы в нее что-то положить. В общем, здесь просто какой-то огромный финансовый поток денег, да, на этой неделе будет у весов. Какая-то или хорошая зарплата, может быть премия за что-то, да, а может быть вы что-то продали, а может быть какие-то, уже, как я и говорила, уже какие-то вложения, да, дадут хороший результат. Вы удачно сделали какие-то вложения. Вот как бы, да, опять же, возвращаемся, когда-то вы сделали вложения, там, допустим, полгода назад, и вот сейчас эти акции там подымутся или там что-то произойдет, да, и прям вот будет хороший приработок такой. Хорошо, переходим к рыцарю жезлов, это у нас здоровье. Вообще шикарная карта, крепкое здоровье. Здесь вообще, знаете, способность выдерживать большие нагрузки, да, то есть если надо прям вот работать с утра до ночи, то этот рыцарь может это выдержать. Но тут вам не надо, тут вы спокойно работаете, тут вам не нужны большие нагрузки. Из минусов по рыцарю жезлов идет, может быть, ожоги. Будьте внимательны с огнем, да, потому что это все-таки жезлы, это огонь. Высокая температура, жар может быть, знаете, прям вот иногда бывает резко, вот просто вечером поднялась температура, утром встали, как вроде ничего и не было. Вот это вот, кстати, бывает по рыцарю жезлов. Это может быть повышение давления, да, одышка может быть. И также еще и по этой карте идут спортивные какие-то травмы, да, если вы, извиняюсь, собираетесь принимать участие в каких-то соревнованиях, то карта говорит, что будьте осторожны, внимательны, чтобы не получить какие-то травмы, да, на этих соревнованиях. В общем, подводя итог, да, что можно сказать? Отличная неделя. У раков просто шикарная неделя. Настроение шикарное. Вообще ведете себя так, как считаете нужным, ни на кого не равняетесь, как так надо, да. Дома все прекрасно, отношения, да, романтические, милые, нежные, приятные. На работе все хорошо, работа идет, да, результаты работы просто шикарные, то есть здесь вообще максимум из максимума. И, кстати, планета Юпитер, она вот как раз и дает вот эти, понимаете, вот не зря она вам выпала. То есть Юпитер это как раз он и дает какие-то богатства, он дает, он все увеличивает, расширяет. Что он там еще нам дает, да? Он дает такую, знаете, большую удачу, да, то есть тут, кстати, может быть даже и выигрыш в лотерею, да, если вдруг вы покупали лотерейный билетик, то по Юпитеру и такая большая сумма просто приходит. Поэтому здесь, в общем, все классно. И с деньгами классно, и здоровье хорошее, да, и в семье все хорошо, и настроение, и работа. В общем, раки, с чем я вас, как говорится, поздравляю, да. Отличная неделя. Желаю вам такого крупного куша, да, чтобы он пришел побыстрее в вашу жизнь. Благодарю вас за просмотр. Жду вас на своих новых видео.